выбегаем, и все, и чувак, блядь. Ебать, вот эта фура может загнуть. Ёб твою мать. Он даже не заметил тебя, нет, заметил. Есть контакт. Сука. Сука, стой! Стой! Я теперь думаю, есть ли вообще смысл работать. Вот. С другой стороны, у меня как бы друзья, большинство... О! Ой-ой-ой! И чего у него с тормозами?
Прям умница. Алло. Блядь, сука, ты посмотри, чувак, козлятина. Подождем, пока наши УАЗики вернутся. Зато $100 сэкономим. Ну что, нам не дурак, что ли, Слав? Иди вы. Что ж ты делаешь, а? Ну ты хоть смотри, куда ты бежишь на дорогу. Сюда же подъедем. А? Сюда же подъедем. Ох, нифига. Бабай, ну. Сука, нихуя себе, блядь! Блядь, ублюдки! Сука! Я проехал, я здесь подскажу первый сюда. Я проехал, горит, потом... Новогодние распродажи в «Эксперте» уже начались. Духовой шкаф «Электролюкс» всего за 9999 рублей. Приложение действует... 46 46. Куда ты посмотри, а не бегал? Ребята, осторожно, пошел без тормозов.
вернулся домой в город Долгопрудный с курсов арабского языка, который он посещал при мечети в столичном районе Отрадное. Сейчас он числится в розыске по подозрению в участии в бандитской группировке. По последним данным СКР, после теракта были госпитализированы 32 человека. В то же время представитель Минздрава заявил РИА Новости о 28 пострадавших, из них 4 остаются в реанимации, остальные в обычных палатах. Погибли при взрыве 6 человек. Глава Минздрава, в свою очередь, сообщил, что в Волгоград привлекает самолет медицины. Я тебя выбу сейчас! Ох ты, ёб твою мать! Оружие буду применять. Ты что, ужас какой? 14, 362. Стреляй, стреляй! Заебись, блядь. Уебались от меня. Да ёб твою мать! Так на дороге что тут стоять-то? Че, блин, на встречку-то выехал? Козел, блин. Сволочь, а! Long車Да ёбаный ты козел, блядь! Стой, падла, блядь! Куда идти, урод?
ищет. Вот это дела. Вы зачистите. Приехали. Красава, бля. Кто не приватизировал. Кто это? Кто это? Там во, ой, бляха! Куда гнал, блядь? Ой-ой-ойшки! Он же тормозил! О, подожди! А які? Вон, черный! Бросаю, я до сентября бросаю. До сих пор бросаю. Да, но Мать, опять! Твою-то мать! Господи, можно мы встанем? Смотри, штаны, блядь, расстегнуты. Расстегнуты, смотри, хари-бари. Че, стойки? Опа, во. Нихуя! Алло. Ебать, ты в натуре, блядь. Тут вообще... Блять, ну вы чего?
Пиздец. Ебать. Твой Hyundai в дилерском центре Блок-Рокка. Мы ждем вас по адресу улица Загородная, 26. Подробности по телефону 93 96 46. Уникальное предложение от аналитического интернет-агентства «Иллюминатор». Создание сайта для увеличения ваших прав. Туда повел. Сука. Бачишь? Больница на Тургеневской. Это ведущее лечебное учреждение в столице, которое постоянно радует нас хорошими новостями. Нина, добрый день. Здравствуйте, Савелий, очень приятно вас снова увидеть. Взаимно. И сегодня я хочу обратиться к нашим слушателям, которые еще не знают о том, что наш
ему дать? Ёб твою мать, что ты делаешь, но... А чё вы, блядь, ебаный ты в рот. Ебаный. Есть все для создания идеального интерьера. Нахимовский проспект, 24. Экспострой на Нахимовском. Если делаешь для себя. Авто 49, добрый день. У вас зимняя резина есть? Да, любые размеры и самые низкие цены. Все так говорят. Скажем иначе, найдешь дешевле, верни. Мой любимый аквапарк Карибия. Веселитесь и отмечайте детский праздник. Давай, колоти. О, вот это номер!